привет, с вами Андрей, и сегодня я покажу вам мод на печке. Также следующее, если это видео наберет 20 лайков, выйдет новое видео. Это уже будет обзор по Таумкрафту 4. И будем все с вами изучать. Так что давайте, ребята, наберем 20 лайков. Это для меня достаточно пока что. И чтобы подписчиков много было. И начинаем. Давайте так. Значит, первая печка. Называется она каменная. Кирпичная. И жжет, делает и так далее. Она неплохо. Но как мы сейчас разберемся. Блоки. Берем. И вот, смотрите. Как обычная печка. Продолжаем. Извините. Так, дальше. Iron, то есть железный. Берем. Плавит она как-то побыстрее. Идем дальше. Так. Золотая печка. Ну, как я думаю, то что золотая, хотя и Незер. Для Незера нам почти что ничего не надо. Ну вообще ничего не надо, кроме что хотите переплавить. И да, она долго плавит, потому что ей больше мощности. Дальше идет кварц. Так. Ну, она долго переплавляет. Алмазная печка. И неплохо, да, неплохо. Быстрее. Обсидиан тоже так. Алмазный даже чуть-чуть быстрее. Дальше. И костяная. И ну это у кого много костей, кому не надо, да. Редстоун печка вот такая. Значит, например, вам не хочется долго это все делать. Просто берете и чтобы это все быстрее переплавилось. Ну так как обзорик будет маленький, наверное, минут на 5. Давайте я покажу еще один мод на... Где он тут? И это у нас мод на... Ой, куда это я зашел? Вводим. Сказал. Пишем. Dragon Modes. И теперь мы сможем брать рассадник, например. Опа. Все. Убираем. Ой, извини, дракон края. Ну да, он бывает подлагивает и ничто. Не будем на этом отвлекаться. Дальше пошли, берем сырую рыбу. Много понадобится сырой рыбы, так что вот, все, он наш. Для этого вам понадобится седло. Седло, как я помню, оно никак не крафтится. Сейчас проверим. И смотрим. Да, оно никак не крафтится. И вот R. Это подниматься. F это опускать. F. Да, вот. Ну, короче, F у меня что-то не работает. Я не знаю почему. Так, слазим когда. Извиняюсь за свист. Ну так вот. Это. Также можно создать вроде бы 4. Это водяной, огненный, призрачный. 5. Ну, обычно не считается. И воздушный. Еще какие-то вроде бы можно. Я не помню. Точно я не помню, так что. Вот. Ну,
спасибо за просмотр этого видео и всем пока.